Всем привет! И сегодня мы играем в игру Shotgun Duel, наподобие Buckshot Roulette. Начинаем. Но только это на телефоне. Welcome to the shotgun. To escape alive, you need to win 3 rounds against me. Четыре боевых, 5 холостых. Take out items from the box that will help you further through the game. Он зарекался. Один боевой, один холостой. Ура! Два боевых, 2 холостых. О. Два холостых, один боевой.
Не подумал. Три холостых, 3 боевых, 2 холостых. Ура! Первый раунд выиграл. Три холостых, 3 боевых, 1 холостой. Два боевых, 1, 2 холостых. Пополняем жизни. Так. Убиваем друг друга. Три боевых. 3 холостых.
Сегодня мы поиграли, но не выиграли. Рулет Shotgun Roulette. Если вы хотите больше серий по этой игре, или больше видео по этой игре, вообще больше таких игр и больше игр, то ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А с вами был Даникер. Подписывайтесь на канал. С вами был Даникер. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Не забывайте про комментарии. Не забывайте про колокольчик. Всем до встречи, ребята. Всем пока.